Буду нормально. То есть я буду, будем так говорить, отвечать на вопросы, да, или рассказывать с точки зрения рядового, да, то есть я не могу знать мотивов и побуждений э, тех, которые руководствовалось начальство, да, вот чисто взгляд рядового. Что вам рассказать про Иловайское? Про то, как вам удалось вырваться из... А, Иловайское Да, вот как сказать... вам? Хорошенечко. А, то есть... Мотивация была какая, не мотивация, а предпосылки для выезда из Еловайска. Был слух о том, что захвачены полтора десятка российских десантников, да, вот нашими ребятами и договоренность о том, что в коридор, да, то есть обмен. Мы выходим, десантников освобождаем. Это то, что было у нас, будем так говорить, это не совсем официально, это слухи и сплетни бытовавшие между рядовым составом. То есть выезжали мы выезжали мы. раненько мы выезжали. Вот колонна двигалась. Опять же, на... и были руководители колонны, которые знали направление, да, рядовой состав, рядовые водители, направление не знали, да. Идет колонна, кто то главное и так Повернули да. не туда, развернулись, поехали туда, все нормально. Вот. За Иловайском, не так уже далеко, на подъезде к селу, какая-то красная, название не помню. Я -то даже только тут узнал название этого села колонна была... Краснопилья, может? Не скажу. Надо по карте посмотреть и посмотрим. Только что, кстати, смотрел на gps карту, но на название внимания не обратил. При подъезде к этому селу, в чистом поле, колонну обстреляли. Обстреляли сначала минометами, как казалось, да? А потом... А потом работали танки. Что паршивое, мы не видели, откуда ведется огонь, и отвечали беспорядочно, мы не видели. Самое страшное. Когда по тебе стреляют, а ты не видишь что. Танки стреляли с закрытых позиций, слегка вкопанные были. Вот. И то есть стреляли выборочно по крупным машинам. Я ехал на УАЗике. Вот, экипажа там в отделении. В отделении. Вот, и УАЗику нам удалось прорваться и спрятаться среди домов вот этого же села. Вот так. Все крупная техника почти была побита на подходе. Вот. Значит как? Если вот смотреть на это село, да, со стороны нашего движения, то с левой стороны оказалось там пару танков. Один копанный на бугорочке, один спрятался за бугорочком, ага. Немножко очухались, э -э, да, ну я вообще РПГшник, да, это э -э, противотанковая такая штука забавная. Вот. То есть это уже под руководством Вермонтова, когда мы определили, что это не наши танки, потому что слуха бытовало море, и кто обстреливает, и откуда обстреливает, и если там наши, и если там не наши. То есть некоторым образом, с точки зрения родового, связь между родами войск была ну, очень большая. Когда выяснилось, что это не наши танки, то опять же Лермонтов скомандовал, нас два человека РПшника выдвинули, я и бувор и мы два танка этих расстреляли. Один наделался танк с легкими повреждениями, его даже возможно было завести, если был баллон с сжатым воздухом по сверху 150, ну а второй, расстреляли жестоко, быка у него взорвалась, башня Дальше была команда занять круговую оборону. Вот. Да, захвачен был экипаж танков, это российские солдатики, пацаны, контрактники, 20, 21, 22, 23 года. Молодые ребята, которые рассказывали, что их туда привезли, они не видели, трейлеры и так далее. Ну, Богато а потом, их было? Ну, человек пять захватили танкистов. Mm -hmm. вот. А потом, значит, в нашей позиции заехала Пару БТРов, мы считали, что пару, да, и начали тоже обстреливать, там, поджигать оставшиеся машины. Там сгорел и мой УАЗик. Личные вещи, боекомплект, фейерверк, какой красивый. Пух, там, ракеты, зарядок РПВ, как называется. Вот, но у нас с собой было. И мы решили с товарищем Брестом обойти, значит, эти БТРы. И... То есть сделали обходной маневр через овраг в лесу. В общем... Один БТР сожгли, а второй захватили живьем. стреляли экипаж. Было такое... Ну, у меня фотография есть на этом. Ну, среди нас не оказалось такого механика-водителя. Вот. То есть, БТР завести не удалось. Тронуться с места. Его сожгли. При этом БТР тоже был раненый. Правую руку, ногу. Пацан 21 года. Россиянин, при котором были все права. Далее тому подобное. Ну, на этом, будем считать, активная часть мои боевых действия кончилась, да. Вот. А потом куда вы добрались? Мы в селе, возле одного из подбитых танков находились, да. Ну, там рассредоточились уже. Иногда пытались отвечать, иногда не пытались отвечать на огонь. А, керевництво нашего командование вело переговоры а, с россиянами. Вот я так такой вел. Чем закончилось, не знаю. Ну, а ближе к вечеру россияне, то есть... Обошли нашу позицию, вот, пришли на переговоры, сказали, что мы окружены, что где-то так было правда. Вот, и предложили сдаться. Ну, я с Брестом, парень вот, из Запорожья, сдаваться не хотели. Начальник а, это, э, вооружения тоже гал не захотел сдаваться. Ну и полтора десятка различных. Вот, ну, балочки спрятались. Вот, и по темноте начали уходить. Вот. Вот, мне повезло, или как, удача оказалась на нашей стороне с Брестом. Мы ушли, мало поймали. Мы люди не квалифицированные, шли вопреки всякой военной логике. Нам через трещачью кукурузу по сожженным полям, но мы раскочили. Mm -hmm. Насколько я знаю, сейчас вышло совсем-таки немного. Здесь на этой базе находится еще один парень, вы его видите. Mm -hmm. Так, это в черта. Кажут про 30, яким удалось прорваться, але частина из них там не в лекарнях, в Днепропетровску, чи дійсно 30, чи це ну, Понимаете, не так? как я же сказал, что комментарии это будут с точки зрения рядового, да? Mm. Вот, я знаю, что раненые, которые ехали с нами, их пытались из Иловайска вывести два раза. До нашей поездки вечером, да, попали под обстрел, вернулись и ехали с нами. Вот раненых, может быть, это правильно было, их сдали, так сказать, в плен россиянам, потому что на месте оказывать помощь медицинскую квалифицированную, ну, ни место, ни оборудования, деревня полтора десятка, хат, то есть ничего. Разбитые машины, ну, вот. то есть элементарную, да, а квалифицированную, то есть, ну, у меня там ранение, там рука прострелилась, да. мина я прошла, это запросто. Сегодня мы перевязываем. Такое можно ну это на движение не влияет. А если человек действительно там, а потом были люди обожженные. Ну, когда там стреляют по машине, это жутко. люди пополам, люди обожженные. Ну, ковролы, кишки и прочее. Ну, то есть, нет. И, может быть, правильно решили отдать их сразу. Ну, все-таки медицина, красный крест, там не издевайтесь, ничего. Вот. Насчет вышедших 30, я не знаю. Вот я здесь нахожусь, может быть, на той базе у нас есть кто-то. Вот, я, по-моему, тут второй, Брез должен подойти, мы немножко разделились, поспорили пути отходов, да, ну, я добрался, сегодня в 12 часа, mm -hmm. позавчера мы вышли, в 8 шли до 3, потом спали в Кукурузе, потом снова в 8 вышли, в 3 часа, да, ночи я уже добрался, вот, уже на нашей территории, в 5 часов утра. И в будут да. Ну, 12 я приїхав вже сюди. Mm. Угу. і здоровий. Що зараз робиться в самому Іловайську? Тобто, говорять про те, що його брали як Сталінград, так, там, кожну хату. Е, яка зараз ситуація в самому місті? Знаєте, так. Значить, батальйон входив в Іловайськ, да? На той частині, яка займав батальйон, було мінімальне сопротивлення, да? Вот. Мы в школе поселились. По школе велся минометный обстрел. Часть гражданских помещений, то есть жилых там частные домики вокруг этой трехэтажной школы, они уничтожены. Там нет воды, нет света, нет газа. Вот. Народ пытается из колодцев, часть гражданского населения прячется в этой школе. Да? Вот. Была попытка проштурмовать город дальше, да, мы заняли некоторую часть его до мостов, до переезда. Но попытка оказалась неудачной. И, в частности, ну, по нашим да, солдатским разговорам, это было из-за слабой связи между родами войск. Да? То есть была обещана поддержка других батальонов, БТРовцев, танкистов. Вот, но ее не оказалось. То есть рота наша первая вошла в город, вот, напоролась на сильную оборону и вышла. Тогда было, по-моему, двое убитых, много-много раненых. Два человека пропали без вести, ну потом оказались по полной плену. Вот так вот. Я не знаю, насколько там сравнение, кто как сравнивается со Сталинградом. Мы говорим, что там Сталинград. Говорят, не, что ну что Они, да. они... Ну, Так как Сталинград нет ничего. Ну, взяли попытка штурма оказалась неудачной, потом оказалось окружение. Очень сильно на нервы давили там миномет на обстрел, особенно по ночам градовские. Ну вот такое. А Сталинград не Немножко неудачная, мне кажется, военная операция. То есть, в основном из-за отсутствия связи между разными родами войск и батальонами. Mm -hmm. Да, давайте. А, да, да. Кто, кроме батальона Донбасс, э, брал, брал и освободил Иловайск, пытался освободить Иловайск? Ну, значит, я знаю, что это был батальон Днепро. Рядом с нами Ферсон. стоял батальон, батальон Днепро, я видел. Я видел несколько бригад военных. По номерам сейчас не могу сказать. По-моему, 25-я еще какая-то. Вот, ну, это не играло существенной роли для меня. Да, есть наши солдаты, есть, да, а батальоны, вот, вот те, кого я видел. Вот. Возможно, портировали в другой части города, да. но батальон не просто с нами был, и военные рядом с нами на БТРах были, и были с СПГ, то э, есть стационарный противотанковый гранатомет такой безоткатный, это был. Mm -hmm. вот. То есть я же еще раз повторю, я рассказываю с точки зрения абсолютно рядового, который не посвящен большие планы и не посвящен mm -hmm. точно... Расскажите, может, детальнейше про озброю, то есть это грады, минометы... И стрелецкое оружие, может быть, там, как такой в террористе yes. есть так? Yes. Они, yes. Не... Значит, очень хорошо на себя прочувствовали минометные обстрелы. Ну, вот я теперь знаю, как свистит Нина, которая лево-право, дальше, недалеко, да? Которая по мне не знаю, я не пробовал. Грады гораздо хуже. Слышно залп, но ну, вот миномет можно определить, куда он попадет. А За градами гораздо хуже. Короткий свист и взрыв. Ну, лично от меня я, правда, хорошо спрятался в ТПшке. Электробудка такая кирпичная. Угу. Ну, в трех метрах и пяти было, было два взрыва. Вот у моих товарища были ранены. Я вскочил удачно, нелегкая головная боль и все. Град не поймешь, где он падает. И нас обстреливали довольно-таки регулярно. Тем более вот неудачно несколько позиций было, квартира с квартированием. То есть одноэтажный микрорайончик, да? И трехэтажная школа великая. Красивая была школа. То есть, видно, издали. хорошая цель Вот так. От стрілкове вороження, стрілкове вооружение точно такое же, як у нас. Тобто рота ходила в атаку, я був на прикриті на мосту. Автоматики, пулеметики, шмели, мухи, все, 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 РПІшки, це все весь. А серед противників кого ви побачили, окрім російських військових, так, крім так званих ДНРівців, тобто, чи дійсно там досі є там чеченці, дагестанці, про яких а завжди сьогодні? Не, не бачив. Я лично видел російських воєнних. Вот наспали на мной танки и я думаю, два БТРа, которые ну, захватили, и, ну все-таки спалили, да, разбиться. Это конкретно Россия. Документы с правами. Вот. А, кого-то не видел. Не судьба, может быть. Я же всех не видел. Стреляет тогда оттуда. Очень трудно определить, кто стреляет. Плюс свистят одинаково. На вашу думку, чи можна довіряти наступного разу, якщо будуть говорити про знову ж таки коридор? Чи це вже збройний? Один раз да, на молоке, на воду. Може більш жорсткі жест... жест... кори... річні виставляють наші условия, да? що буде нарушення, да, нарушення цього коридора? Я не спав. Я і тоді не став вірити. Я не захотів здаватися, я йшов. реально зараз вывести украинские войска из Иловайска полностью? Я пошел бы в атаку. В атаку. Дякую.